Мы продолжаем последний путь. Молодость Екатерины Варнавы. Да. Сегодня Катя исполняется 30 лет. Нет. Сегодня Катя прощается с мини-юбками, тусовками до утра, рождения в солярии. Отправляется в мир, где круги, круги под глазами становятся больше, чем с глазами. В мир, где смс приходит только днем. В мир, где слово гламурный заменяет слово ортопедический. В мир... Без скоро 40. Это без газа. В мир, где ты начинаешь разбираться, что полезно для твоего желудка. Слово предоставляется человеку из мира, который отправляется к карьеру. Полина, прошу вас. так уж плохо, как ты себе представляешь. Тебе понравится больше спать. Ты приблизишься со своей мамой. Тебе понравится лес. Тебе понравится смотреть русские сериалы. Yeah. Да. Yeah. Ну, тебе перестанет раздражать чужой храп, потому что у тебя появится свой. Катя, послушай, ну вот посмотри на меня. Мне 36, но выгляжу на 22. Ну, у тебя, конечно, так не получится. У тебя другое а, состояние кожи, тонкая кожа, редкие волосы. Ну, ну, не суть. Все, от всего этого можно было избавиться, если Катя бы не родила в 14. Что ты несешь? Какой? Какие роды? Какие 14 лет? Да я просто хочу э, обсудить. Разрядить Да у нас, короче, здесь день рождения или что? Ура! А можно я скажу? Слово предоставляется самой младшей из нас. не говорите, за мной, не 19. А тебе 30. Между нами с тобой 11 лет. Барабанные палочки. Что барабанные палочки? Одиннадцать барабаны. Ты все на кучу поменять! Кать, я тебя очень люблю и хочу подарить подарок. Открой, открой. Что? это? Тулометр. Что такое? Тулометр пятый, электрический. Одним движением пальцев можно одобрение измерить. <буду> Спасибо, Катя. Это над вам Надя. <буду> это очень, очень нужно. Мне подарок. Что, бабушки отняла? Нет, на интернете заказала. Ну, покажи, я посмотрю. Ой, девочки, это же электрический. Даже можно измерять да, температуру. Ты, ты, в Америке заказала, потому что тут потом у нас такого нету. Да, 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 в Америке. Знаю. Электрический. Нет, ну как так? Я никогда не думаю, это же до этого дня. Ну, а люди так да, и с того, это же Дай сюда! Это мой тихо, подарок! Тихо! Тихо! Это мой подарок! Давайте продолжим наш праздник! Как это не присходно? Но пора выносить торт. К сожалению, не. да. Сережа оформи. И задуй свечи. Девочки, помоги.